И всем привет! Вы на канале AC Космос. Сегодня мы будем делать вот такой вот конвертик. Ну, тут можно будет его наклеечками украсить, ну, там раскрасить. Тут есть вот, сюда конвертик, тут есть для мелочей, видите, вот. И также другой есть. Сейчас мы это сделаем. Это очень легко и просто, прям очень быстро, я бы так сказала. Берем, сворачиваем вот так. Также и другой уголок. Сгинаем вот так. А сейчас вот сгинаем вот так вот. Так вот. Так, поправляем. Вот теперь переворачиваем. Видите, тут торчат уголочки. Вы их сгинаете сюда. Вот так. Берем клей, обычно просто клей, любой фирмы. Клей ПВА. Да. Клей карандаш. Да, такой. Точно, можно, если у вас нету, то клея карандаша, можете любой просто клей использовать. Или тут если вот, у вас есть двухсторонний скотч, можно им. вы просто тут вот намазываете. А, кстати, вы знаете, что если у вас нет двухстороннего скотча, скотча можно из обычного сделать просто его свернуть так вот, вывернуть, и там будет липкая сторона, и получится такой скотч. Но я вам потом покажу в следующем видео. Вот так вот. Клей нам еще понадобится. Переворачиваем. Хотя больше не понадобится. Вот. Закрываем. Можно украшать конвертик. У меня есть вот такие. Есть вот такие вот. Тут такие отпечатки такие. Тут машинка. Я тут нарисую такую машинку. Сейчас еще. Там посильнее прижать нужно. Подольше подожди. Ага. И сейчас лодочка. Лодочка. Это уже получше. Да. И чемоданчик. Вот такой чемоданчик. У меня тут, я еще тут вот такие чемоданчики поставлю. Так. А вот тут он удваивается. Да. Закрываем. А вот тут еще кексики есть. Да, такие вот наклеечки. Сердечки. Я тут поставлю лодочки и еще машинки. А там будешь ставить? Да, сейчас поставлю. Тут, я только вот тут кексиками и сердечком буду украшать. Сейчас я тут буду украшать чемоданчики. Всего по 3 тут будет. Это, так пусть будет. Розового точно тут не хватало. Да, тут все цвета почти что есть. Да. Все красиво. Теперь я открою наклеечки. Алиса, это твои, можно? Да, можно. Вот такие вот кексики. У нас они вот такие. Сейчас я с этой стороны, смотри. с этой? Да, видишь? Так, все, открываем наклеечки. Какие вот они прикольные. Такие аппетитные кексики. Смотрите, какие с клубничкой. Такие есть, такие с вишенкой. Мне с сердечками вот это вот нравится. И мне особенно, смотри, какие с звездочками. Прикольно. Да. Я наклею вот такой вот. И вот этот вот мне еще нравится. Я наклею вот такой. Не, хотя я наклею такой и такой. Все. Так, клеим. Такой вот вкусненький кексик. Этот еще. Ничего, что это твоим? Так, и... Ой, не это, вот этот. Желтенький, да, с вишенкой? Это с клубничкой. Я просто... Кстати, я люблю клубничку. Вот такие вот теперь сердечки. Я особенно на клубничку, потому что я такие люблю.
А можно еще посерединке. Вот тут вот и вот тут вот. Да, Вот посерединке. вот тут. Ну, да, можно Кстати, еще. я тут Там могу отпечатки, кексики, кстати. Да. Ты мне подала идею. Машинки. 3 машинки, 3 кораблика. У меня тут еще божьи коровки были, но они остались в чемоданчике с печатками. Да. И теперь чемоданчики. А теперь я тут вот что-то пустовато тут. Я наклею Да. вот такой вот кексик. Такой вот сюда и сюда вот еще. Сердечко наклеечку. Все, теперь так, смотрите, какой наш красивый конвертик получился. Вот сюда открываешь, например, ну хочешь положить фломастер, такие, ну, наклеечки, фломастер, берешь. Органайзер такой. Да, берешь сюда, можно в маленький отдел фломастер, а сюда сюда вот так вот, ну просто закладываете, вот так открываете, закладываете сюда наклеечки. Ничего, что видно, такой вот классный, все вмещает. Очень классный получился. Ну, давайте мы с вами еще сзади украсим, а то тут, смотрите, как красиво тут. Ну, пустовато. Да, Может, с пустовато. фломастерами, наклеечками, отпечатками. Да, можно там ручка или еще. Ну, да, вот сейчас я нарисую вот сейчас. Вот рисую отсюда так. Сердечко добавлю. О, можно с этой стороны розы, ну, машинки и пароходики, а тут машинки и чемоданчики. Можно так. Да, да. И тут вот сердечко поставлю. Тут немного нужно таких вот штучек. А, это типа взбитые сливки. Да. Теперь я хочу добавить кексик. Сюда один кексик. Ой, сюда. Теперь я хочу добавить таких вот отпечаток. Кстати, я люблю отпечатки. Печатки. Да. Ой, а вот тут эти машинки, а вот тут пароходики и машинки. Да, сейчас. Всегда машина. Я люблю машинки. Да, они прикольного цвета. Да, они мне нравятся. Они такие яркие. Так. Можно ж сразу вот тут еще Да. разогнать поставить. Раз, два, три. Так, а тут будут пароходики. Вот Так, они. пароходики. Смотрите, такие вот. Кстати, это специально, чтобы держать. Так прикольно. Да, и, кстати, там обозначен цвет. Ну да, тут так. Ну, тут такой. Заметили, тут цвет такой, значит, он такой, тут такой. Ну, вы поняли. Теперь пароходики. И может добавить чемоданчик. А там Кстати, пароходиков зеленый, будет? да, зеленый цвет тут вообще не в тему, голубой и розовый в тему, а вот зеленый, ну не очень в тему. Почему? Мне нравится, смотри. Ну да, хотя да. Такой. Да, хотя да. А теперь я сюда добавлю. Пароходики. Так. Смотрите, тут голубой, точнее синий. Ну, Не, он так- голубой да, какой-то ну, приятный цвет. Да, но если вот посильнее вот так вот, ну, видите, Он, да, он синий. синий. Смотрите, с двух сторон украшено. Классно как. Смотрите, если вам понравилось, подпишитесь на канал. Мы И будем... не забудьте нажать на колокольчик. Мы будем очень рады, если вы подпишетесь. И всем пока. Нет, еще не пока. Еще обязательно там будет видео одно, ну, не сегодня, оно будет завтра. Тут будет видео с такими классными, там все будет вмещаться кошелечками. Я хочу вам еще показать тот кошелек, который мы с вами в прошлом видео делали. Сейчас я только найду.
этот ищешь? Нет. Вот такой вот тут есть. Но мне кажется, этот получше. Он покрасивее какой-то. Поярче так. Да, мне только. Я тут. Ой, и Соня. Это что-то. Ладно, я не нашла, но он был прикольный. Кстати, помните, мы с вами в прошлом видео делали такое вот колечко на палец. Ну, надеваем. Правда, я делала не для себя, но для меня большое, а для мамы. Такое вот тут колечко с кочками. И всем пока. На сегодня видео заканчивается. Всем пока-пока. До скорых встреч.